Калитки скрип, как нежных слов прикосновенья. К израненной, больной душе без меры в голову полезли мысли, которые залазят через окна и мало когда заходят через дверь. Помешкав на дороге, чтобы начать большой и монотонный диалог, слова катая как рулоны и загружая пустоту внутри, огромной порцией ругательств, впитавших скандалы улиц и домов.